Всем привет! Сегодня у меня Hyundai Solaris первого поколения, это 16-й год, рестайлинг, и недавно меняли на нем задние барабаны, в общем, меняли с колодками, и сейчас идет какой-то стук. А звук проверяется очень легко и выявляется, когда мы разгоняемся и поднимаем ручник на ходу. Не знаю, слышно или нет, такой стучащий звук идет. Ну, естественно, такого звука не должно быть, и сейчас мы будем снимать барабан задний и смотреть, что там с ним. Звук шел только из правого заднего колеса, поэтому его я и снял. Смотрите, он уже начал ржаветь, хотя прошло пару недель. Слышно какой-то звук, не трение, а именно щелчки небольшие. Так, барабан я снял. Здесь все чисто ровно, вроде не за что цепляться. Такого откровенного нет. Здесь тоже нигде ничего. Вот этот звук может. Уставшая пружинка здесь. Ну и здесь. Но есть большое но. Не знаю, слышно будет. Походу ступица, накрывается подшипник. Поэтому здесь, кроме замены ремкомплекта колодок, будем менять еще, наверное, ступицу. Ступица меняется вся в сборе. Встает вопрос, какую ступицу поставить, оригинал или какой-то аналог. Я думаю, вы можете написать сейчас в комментариях, какую ступицу лучше поставить, и мы посмотрим, кто больше каких вариантов напишет. И, наверное, ту и поставим, и проверим ее. Самую дешмань не пишите, потому что уже были опыты, когда человек приезжал со своей ступицей за 1000 рублей, ступица в сборе, и это был рекорд. Один день она загудела, зашумела, поэтому пишите, что лучше поставить, либо оригинал, либо какой-то аналог и название его. Так, со ступицей все понятно, шумит, но что делать с щелчками при торможении? Потому что ездить с такими тормозами невозможно, особенно в такси. Поэтому сейчас будем менять солдатики. К сожалению, просто пойти сейчас купить ремкомплект не получается, мы его будем заказывать, пока он идет. Мы возьмем из донора вот эти солдатики с этими пружинами. Этот донор предоставил нам подписчик наш, спасибо ему огромное. Он поменял барабаны на своем автомобиле на дисковые тормоза, а это презентовал нам. Еще раз большое ему спасибо. Так, все, снимаю это и ставлю туда. Решил я поменять все, что есть в ремкомплекте. В принципе, это солдатики, пружинки, вот эти упоры и 3 пружинки, которые сдавливают эти колодки, сжимает. Все, сейчас их поставим и посмотрим, изменится ли, пропадет ли этот стук. Смотрите, вот разница. Это, которая на этом Солярисе стояла, а это от другого, которая от донора. Намного она выше. Я понимаю, что можно разогнуть, но все равно эта пружинка устала. Солдатики, в принципе, одинаковые. Здесь разница. Колодка мертво стоит, колодка шевелится. Все, меняю этот. Так сказать, все элементы из ремкомплекта я поставил с другого машины, с донора. Нижнюю тоже пружинку. И все, можно ставить барабан и пробовать. Посмотрим, останется ли щелчки. Прокатившись на машине, звук вроде как прекратился. Поэтому, если вы меняете колодки задние, барабанные, особенно во второй раз, не пренебрегайте заменой вот этого всего ремкомплекта. Все это гниет, ржавеет, металл в пружинках устает. В общем, особенно если у вас 5-6 лет в машине, там все сгнило уже. Иногда бывает, что когда снимаешь задние колодки, вот эти пружинки, они просто лопаются вот здесь. Ну, поэтому всегда меняйте их. Ну, а на этом сегодня все. Кому видео понравилось, ставьте лайки, не забывайте подписываться на канал. Всем успехов и удачи на дороге.